Даже вот сейчас смотри. Слышал? Да. Сейчас я отпустим. Слышал? Да. Обратно как будто я что-то отпускаю. Такое ощущение, что там. Давай назад. Ты тоже 3 сервиса, да? Да, посетил? 3. 2-3 сервиса. Вот видишь? А все потом скажут, что я обманываю. Вот 3 сервиса люди посетили, ну, в поисках вот этого скрипа, еще что-то, и не смогли найти. А мы смогли. Я очень рад, на самом деле, что мы смогли. Иногда мы тоже не можем. Но вот когда можем, очень рад я.